Добрый день, дорогие друзья! Специалисты отдела иностранной литературы Крымской республиканской универсальной научной библиотеки имени Ивана Яковлевича Франко представляют сегодня громкие чтения в особенный день, посвященный 9 мая. Всем тем, кто пал в эту страшную войну. Всем нашим дедушкам, бабушкам, прадедам, всем родным и близким людям, которые сражались за наше мирное небо сегодня. Война коснулась каждого дома, каждой семьи. За каждой историей стоит человеческая жизнь. Слезы и горе пришли в каждый дом. Наступило тяжелое военное время. Борьба с фашистами шла везде, в небе, на земле, на море. Какие муки пришлось перенести нашему народу! Холод, голод, пытки и издевательства. Но люди, совершая свои ежедневные подвиги, выстояли. Они прошли свой путь от жизни к смерти и к бессмертию. Дорогие ветераны, спасибо вам за то, что бесстрашно сражались за Родину, близких, за наше будущее. Мирное небо над головой – это ваша заслуга. Вы достойны самых высоких слов и добрых пожеланий. Здоровья вам, счастья и долголетия. Ах, война, что ж ты сделала, подлая? Стали тихими наши дворы. Наши мальчики головы подняли, повзрослели они до поры. На пороге едва помаячили и ушли. За солдатом солдат. До свидания, мальчики, мальчики, постарайтесь вернуться назад. Нет, не прячьтесь вы, будьте высокими, не жалейте ни пуль, ни гранат, и себя не щадите, и все-таки постарайтесь вернуться назад. Ах, война, что ж ты, подлая, сделала? Вместо свадеб, разлуки и дым наши девочки, платьица белые, раздарили сестренкам своим. Сапоги, ну куда от них денешься? Да зеленые крылья погон. Вы наплюйте на сплетников, девочки, мы сведем с ними счеты потом. Пусть болтают, что верить вам не во что, что идете войной наугад. До свидания, девочки, девочки, постарайтесь вернуться назад. Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь, не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горького вина на вспомин души. Жди, и с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Куда б ни шел, не ехал ты, но здесь остановись. Могиле этой, дорогой, всем сердцем поклонись. Кто б ни был ты,
Рыбак, шахтер, ученый или пастух, навек запомни, здесь лежит твой самый лучший друг. И для тебя, и для меня он сделал все, что мог. Себя в бою не пожалел, а родину сберег. Мне этот бой не забыть нипочем, смертью пропитан воздух, а с небосклона бесшумным дождем падали звезды. Вот снова упала, и я загадал выйти живым из боя. Так свою жизнь я поспешно связал с глупой звездою. Я уже решил, миновала беда, и удалось отвертеться. С неба упала шальная звезда, прямо под сердце. Нам говорили, нужна высота и не жалеть патроны. Вот накатилась вторая звезда вам на погоны. Звезд этих небе, как рыбы в прудах, хватит на всех с лихвою. Если б не насмерть, ходил бы тогда тоже героем. Я бы звезду эту сыну отдал, просто на память. В небе висит, пропадает звезда, некуда падать.